Немножко рассказать про эту пушку. Мы приехали в Сум. Это 45, -ка. 45 -ка. Да, го да, 37-го года выпуска. Она еще первая. Колеса на список. Вот, короткий ствол. Такие пушки их очень много потеряли при советско-финской. Финны очень много пушек захватили себе. И французские до конца войны не этими пушками еще и воевали. 42 -го года уже пошли пушки. Ну, длинным стволом, уже другие колеса были, другие боеприпасы были. Ну, калибр подходила, навеска пороха уже там была немножко. Ну, эту, собственно, пушку как раз и Ну, они там сохранились просто, потому что у нас их нет. было. Нет, их не пускали. Они, они в 43-м прикрыты были, в 45-м, потому что... На, да, но здесь второй, здесь второй, здесь третий. 76 мм, 57 мм. Но в основном было 76 Они почему потеряли свою актуальность? Потому что пошли очень бронированная техника. Она была предусмотрена против первых немецких легких танков. за 3, за 4. За 4 она уже не брала. По И, по-моему, попадание 90 раз я состояние 500 метров. Стоит тут, если еще Я Я тут Везде воспоминания, написано. Расчет 45-ки, это аспект.

Постоянно давление. А, давление. А меня эти есть? А эти есть? Давление. А, вот такие розовые.